Всі. Написали без вічне, перевірили повноваження і говорите, зупиняйте злочин. Як це ми робили? Як, ми, бач, як зупиняєте? У мене викрали автомобіль. Ось заява. Ви, Викликаючи перегрупу. У всі питання. Тут. Значить, Або е поверніть мені автомобіль, заставте їх повернути, або ми вас долучимо до е ОПГ, яка мене позбавила автомобіля. Отже, треба ну, звернутися і сказати, он моя власність, є кримінальне там правопорушення, будь ласка, забезпечте мені отримати свою власність. І далі, якщо вони відмовляються, тоді ми що робимо? Реєструємо заяв пролочинного знову, реєструємо на всю слідчо оперативну групу заяву про злочин.

Я с 31 да, да, марта написал заяву про злочин на мое СББ. За 364 статья 1. Экономическая деятельность, там очень много нарушений. Значит, я прошел, не прошел еще ничего. Значит, за прошло чуть больше полгода. Поменялось два следователя. Порядка 6 или 8 судов прошло. В этом деле... Через только пять месяцев я ознакомился, что они сделали, точнее, что они не сделали. Кроме моих бумаг, там только была одна бумага от чтобы провели экспертизу. Это самое главное, чего я добиваюсь, независимую экспертизу экономической идеальности. Понимаете? После этого я написал заяву на разлочен уже на двух следователей, которые ведут это дело. Я подал в суд, судья мне отказал, в регистрации заявления прозвучено. То, что Рима говорит, судья отказал. Сейчас я жду решения апелляционного суда. Но Чтобы... на судью уже потом на дочерь. Поэтому то, что Рима говорит, это сложный, длительный процесс. Возможно, не 9 лет. Это займет часть вашей жизни. Но если вы этого не сделаетесь, вы будете овцой, простите меня, то, что девушка сказала. Если вы начнете это делать, то вы будете, ваш статус будет меняться. А пути нет третьего. Либо первое состояние, либо второе. Ну, или вот сюда. Овцой. Понимаете, и вот нас сидело здесь много, но я более чем уверен, что из всех здесь присутствующих, этим займется не больше трех человек. По опыту из жизни. Микрофон отдал. Кто-то, если займется, я готов помочь всем, чем я располагаю вы немножко не поняли дело завели против Рима Николаевна там сфальсифицировали все от начала до конца результатом было 11 судей Северодонецкого суда отказались рассматривать дело, дело направили в Рубежное, в Рубежном тоже отказались в конце концов дело отправили в Кременное а потом его закрыли по результатам закрытие дела была направлена заявление и материалы в полицию уже новоутворенную и сейчас полицию полиция открыла э, криминальное дело по фальсификации у вот того первого уголовного дела потому что там доходило ну до смешного когда э, в э, обвинительном акте Указано, что Рима Николаевна якобы остановила нормальную работу предприятия, которое прекратило свое существование за два года до событий, которые являются предметом уголовного дела. Понимаете? Тут не о том, что вы напишете, что оно там 9 лет длилось. А просто э, говорилось о том, что, э, скажем так, когда начали эту деятельность, то для того, чтобы ее остановить, на нее завели уголовное дело. Вот о чем. А это все равно без этого вы, ну, как сказать, этих людей нужно приводить в чувство. По-другому у нас ничего не будет. Потому что то, точно так же тут приезжают какие-то люди. Забирают машину. Извините, ребят, у нас частная собственность, вы можете забрать исключительно по решению суда. Понимаете? А транспортное средство может забрать исключительно работник ГАИ. Понимаете? Никто не может приехать и забрать вашу машину. Уже нет, да, про... уже закон про... Я, про... я про... понимаю. Но... Э -э уже другой вопрос. Я, имею, я же имел в виду не это, и, и, гаишник не может забрать. Решение суда исключительно. В противном случае это воровство. Понимаете, любая частная собственность забирается по решению суда. Все, другого варианта нет.